Начинаю с короткого. Мой Харьков, семисвечник и трезуб, и русский мат для связки в разговорах. В саду Шевченко 300-летний дуб и надпись «Кула Тотас» на заборах. Мой город – память, свастики оскал, цветастых флагов праздничная розмашь, футбольный мяч Пикассо и Шагал, жара и пробки, нищета и роскошь, разборки и торги на чистоту, бомонд и быдло, шкалики на шару. Мой город забияка и болтун, известный по всему земному шару, как первая столица, знаменит. Хоть не однажды в нем бывало жарко, освобожденный трижды бит, истерзан в шрамах взрывов и обид, он стоит, он выдержит, мой Харьков. С коротким проще, длинное, не было стихотворение о Харькове, поскольку очень как бы тесно судьба связана с Харьковом. И предки мои жили на Сумской, и бабушка моя в войну здесь, прабабушка погибла. А бабушка как раз с маленькой мамой была в эвакуации, они потом вернулись в Харьков. Вот. Ну а стихотворение мирное, о сегодняшнем, вернее, о Харькове, наверное, которому уже лет 10 назад написано. Есть в сегодняшнем дне это место, где мне повезло появиться на свет. Этот мелкий кружочек на карте, город мой беспокойный, столица, большое село, место встречи ветров и упрямых характеров, Харьков. Ты всегда разделен на бурлящие струи воды, то на белых и красных, то снова на рыжих и синих, но зеленый твой герб охраняет тебя от беды, совмещая в себе так легко Украину с Россией. Сколько лет простоит твой упрямый Успенский собор, колокольню воздев, воскресая под звуки органа. Рубят, щепки летят в прошлом веке посаженный бор, но леса до сих пор окружают тебя, как ни странно. Город рыночный мой, где базарчик на каждом шагу, на асфальте плевки, на газонах бумажная свалка. Ты светлее зимой, чище, мусор не виден в снегу, не отёсанный груб, невзирая на книжную балку. До того многолик, что сквозь облик не видно лица, словно спас на крови ты замешан на верах и расах. Не добраться за час от конца твоего до конца, продувные ветра завывают на салтовских трассах. Если дождь на восточном, Бавария в солнце с утра. Алексеевка греется, мокнут рогань и основа. Продолжают свой путь, воедино сплетаясь ветра, пронося через мат Чичибабина мудрое слово. Реки центр обнимают, где бродит пикетовский дух. Но бетон и стекло вытесняют его постепенно. Вот последний троллейбус степенно вползает на круг, где на новых домах осыпаются старые стены. Вот в едином порыве метро заполняет толпа. Металлист победил в этот раз, а противник повержен. Металлист лучше всех. Опа, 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 па. До утра будет город теперь фейерверком подвержен. Вот скрипачка стоит в переходе. А ниже слепой мало кто подает, весь народ деловой и спешащий. На Плехановской пробка разбил иномарку тупой распальцованный брат, зверила трамвай матерящий. Лгут рекламы Сумской, пьет, гуляет народ в гаражах. В палисаднике тихой сиреневой сказкой манишь ты. Обетшали, осели кирпичных окраин домишки, хоть окраины вверх разрастаются, как на дрожжах. А над Павловым полем такая стоит тишина,
гипермаркет открыт, значит, будут призы и подарки. В парке Горького кросс, и канатка скрипит до темна. Журавлевка больна, переполнены все гидропарки. В пятихатках гроза, на Вожаново гасят огни, электричка прошла. На Залютино гомон веселый. Ни людей, ни авто громыхают трамваи одни. Новоселовка спит, постарели твои новоселы. Позабудется цвет у обкома горевших знамен. Салютует сирень фейерверк распускающим пушкам. И взглянув на просвет через вечную призму времен, улыбнется Тарас, усмехнется скептически Пушкин. В этой точке вселенной закончится точкой строка. Но пока многоточий все больше становится в строчках. Я люблю тебя, Харь. Пусть мчат над тобой облака, пусть глядят сквозь века серо-каре зеленые очи.